выпал. Яблоки! И зубная фея! Доктор, скорее чините ее зуб! У меня выпал зуб! У меня тоже! Что же делать? Папа! Эбби, ангела, что случилось? Зуб выпал! Ура! Что? Это молочные зубы! Вместо них вырастут новые! Положите их под подушку для зубной феи. Фея принесет монетку и орешки. Песва? А? Может, с феей что-то случилось? Папа, папа, папа! А? Нам нужно к зубной фее! Магия. Ангела, смотри, зубная фея. Ага. Привет, девочки. Зубная фея, ты в порядке? Яблочек и зубная фея. Не волнуйся, новые вывозки. Новые зубы вырастают только у детей. Так тебе надо к стоматологу. К стоматологу? Ни за что. Совсем и не болит уже. К стоматологу срочно. Окей. Что у вас случилось? Фея вызвала орехи. Орехи с зубами? Если вы едите что-то очень твердое, вы можете повредить зубы. Новая?
Нет, солнце! Ни за что! Спокойной ночи, ангела! Спокойной ночи, Эбби! Идем к зубному. Зубному? Нет, нет, нет. Здравствуйте! Что у вас случилось? Зуб болит. Дай-ка посмотреть. Вылезай, я тебе кое-что покажу. Окей. Если не чистить зубы, там появляются бактерии, которые разрушают зуб. Бактерии. Так появляется кариес. Не волнуйтесь, нужно просто убрать кариес. И поставить пломбу. Вот и все. Совсем не страшно. Все готово. И совсем не больно. Тебе нужно чистить зубы каждый день. Детям детская зубная паста. И не жгутся. Вау! Виноград, банан, персик, яблоко, клубника, киви, ананас. Я люблю яблоко. А я люблю. Взрослым взрослая зубная паста. Ментол, перечная мята, имбирь, лимон,